Глядачі могли тільки відчути Армосамит Якобс Монарх, Я думаю, що наші гості теж відчули. А, <світло> от, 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 на Фейсбук uh, надсилають повідомлення, що їх так пре, мабуть, аромосамит якобс монарх. Вранці то, ну, тепер вже було складніше проскидатися, тому що треба готуватися до нової хвилі. Котрі графік, окремо буде? тепер вас будуть продюсувати ще більш міцніше. Графік буде розписаний. Як ви до цього вже готові чи ні? Ну, тобто вже як справжні Конечно, зірки. Ну, я ж говорю, що на самом деле двухнедельный відпочинок на морі всего этого стоїть за бюджетні средства. Я, считаю, що два прекрасное, що може быть. я знаю, что только два места дается. Ничего. Ты кого я... возьмешь? Я не знаю, я возьму себя и продлю вот, на 4 недели. Тоже вариант. 4-2-4, 11-2-4, код вместо Киева ну, 4 Будь ласка, звони. Татьяна Александрова, приятно смотреть, когда приходят такие открытые, простые люди. Это про вас без всякого пафоса. Спасибо, ребятки. Спасибо. У вас Спасибо. все обязательно получится. Страна с вами, Татьяна Александровна. Боже, как Спасибо. это приятно. Спасибо, ну, Татьяна Александровна. З одного боку, а з іншого боку, чи ви готові до того, що в принципі над вами будуть і а, сильні естрадного світу цього знущатися? Тому що те, що будуть говорити щодо ваших виступів вокальних даних, треба ще сприймати як оцінку, але тверезо не плакати ну, тобто, не сумувати. Ну конкуренція буде велика. хвиля. Серьезно. Вы знаете, обычно те, кто вот э, больше всего там критикует, э, за собой бы посмотрели. Ну, Это про кого? Про Нелад, за кий буду в жюри. Нет. Про хочу а вымуждаться, как будем в жюри. Я а, про о том, кто в жюри. А вы про то, Нет, нет, нет. Если относительно жюри, э, эти люди, они в шоу-бизнесе уже на протяжении длительного периода времени, да, и они все еще товы, они. Э, на вершине они как-то удерж... удерживают это внимание публики. У них э, есть люди, почитатели их творчества. И собственное место на парковке. Да. И собственное место на парковке. <связано> да. <Ага. И> <связано> место на, парковке. <связано> на самом деле э, жюри, жюри это элемент, это элемент шоу, к которому нужно относиться как к элементу шоу. Э, когда мы проходили кастинг новой волны, один из секретов, который вот меня спрашивают, в чем чё, был секрет, в чем твой прикол, я говорил, что я выходил, я не видел жюри. Я проходил, я выступал для людей, которые находились в зале, а так оно всегда. Как только ты видишь жюри, то ты начинаешь нервничать, начинаешь искать, начинаешь подлизываться. Ты меняешь, переступаешь через себя. А этого не нужно делать. А, я, зараз... а сейчас я скажу тоже свою точку зрения. Я считаю, что, как ты сказал... Знаешь, евро, нет, Евровидение, Ревзин говорил о том, что Евровидение это конкурс, где вот действительно народ, да, выбирает. А у нас есть компетентные жюри, которая выбирает на нашем конкурсе, да. Я согласна с тобой о том, что, ну вот, ты так просто заметил, как-то непонятная ситуация получилась. И я теперь вы вы выгляжу как будто бы, типа, я подлизываюсь к жюри и забываю зрить. Нет, тебя я своя оценка, твоя точка зрения, и вы на мое право я на основание. Я тебе о том же рассказываю, что... Э Человек-артист, он когда выходит на сцену, э, по, самое последнее, о чем он должен думать, это о вот этом жюри. Если это действительно настоящий артист. О, и за, за, у вот у нас здесь есть человек, людина, которая старожилом под регианской эстраде и сегодняшней эстрадой которую любят за его песни. Дивіться, кто у нас на прямом включении. Я был так долго далеко, в дороге по тебе скучал я, ты отведи мои. И припади ко мне щекой Ты все, что есть, неси на стол Оставь на после злые вести Мы наконец-то снова вместе Я прилетел часов на сто Скорей сними мою усталость Сегодня дом. 100 часов вдвоем. Российский певец, поэт и композитор Юрий Лоза и э, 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 Юрий Эдуардович, доброе утро. Доброго здравствуйте, здравствуйте. Вот что удивительно, я ä, познакомлю вас, если вы нас видите сейчас по скайпу, да, в прямом эфире. Что... Да. Жалко нельзя взять а, Вот Это скайпу. наши ä, современные украинские певцы Маша Сапко, Коля Сергай, которые будут представлять на новой волне Украину. Вот, и что удивительно, сейчас пока ä, мы смотрели, как вы поете 100 часов, песню, которую очень многие любят, молодое поколение, в частности, Маша Сапко, ее подпевала. Так это все подпевают, потому что, как бы мне уже многие люди говорят, что они выросли на моих песнях. Недавно подошел ко мне такой трясущийся старичок, такой седенький такой: Говорю: Здрасте, я вырос на ваших песнях. Перестал, перестал, если честно, точно ориентироваться, сколько мне, где я нахожусь, в каком я состоянии. Когда приходишь на радио и приносишь новую песню, они говорят, вы знаете, вы у нас в разделе ретро. Я говорю, а новую песню куда девать? Они говорят, вот тут и оно. Как же мы ее куда-то сунем, если вы у нас ретро? А Юрий Дарович, а как вы оцениваете на сегодняшний день молодых артистов, вот, которые рвутся на большую сцену, эстрадную сцену? Ну, я не только про «Новую волну», но и про видение и не только. Я их никак не оцениваю, потому что у меня есть один принцип. Я никогда не сижу в жюри. Я никого не журю и никого не оцениваю. Но я, у вас есть своя точка зрения, правильно, как профессионал? Я, я вам объясню ситуацию. Я не знаю, что лучше, цирк, театр или хоккей. Поэтому ответить на этот вопрос не может не только я, но не только я не могу ответить, никто не может ответить. Поэтому, когда на сцену выходят молодые люди совершенно разные, совершенно разными песнями, говорить, кто из них хуже, кто лучше, совершенно абсолютно невозможно. Во-вторых, скажем, девушка Валерия, которую мы знаем по российской эстраде, она не победила на одном конкурсе, но всех, кто ее победил, мы сейчас вспомнить не сможем. Поэтому говорить о том, что этот человек состоится, этот не состоится. Стоит он хороший или плох, можно после того как он э, раскрутится или не раскрутится. А это зависит совсем от других факторов, от источников финансирования, от удачи, там, от того, как человек себя будет позиционировать и вести, вы Какого-то вот такого того поколения, когда были правила и законы на сцене на эстраде, совсем немножечко другие. Сейчас да. почему-то превалируют э, критерию: вот такой: эпатаж деньги, ну а потом уже вокальные данные. Э, вы я это я понимаете? Я понимаю, да. Я пытаюсь пояснить, в чем дело. Вы знаете, каждое поколение, приходящее до меня и во время меня на сцену, приносило что-то свое, это были поколения создателей. Нас двигали сами песни, сам материал, которым я пользовался, который я создавал, который я писал. Меня песни эти двигали вперед и раскручивали. Сегодняшнее поколение ⁇ это поколение пользователей. Они берут то, что создано для них, перелицовывают в какие-то обертки новые, обертывают и считают, что они что-то создают. Поэтому отношение к нам совершенно разное. Им нужно э, какими-то другими способами добывать, добывать, добывать себе место под солнцем. Я знаю, что вот э, я как буду добывать? Не пойду искать спонсора, я не буду участвовать в никаких конкурсах, если мне понадобится. Я просто сяду писать новую песню. Никто из молодых людей этим не озадачивается. Он берет то, что написано мною, допустим, потому что меня звали на фабрику звезд, и говорят, споете с фабрикантами? Я говорю, конечно же нет, потому что мы не будем органично смотреться на сцене. Они фабричные, я штучный. То есть мы как бы будем диссонировать совершенно. Спасибо. Юрий Эдуардович, певец, композитор, поэт и философ тоже был на прямой связи. Юрий Эдуардович, спасибо вам. Как всегда, ждем в студии, когда будете в Киеве. Всего доброго. А, спасибо. До ну, свидания. Коротко, вот, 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 так, вот так думают люди старшее поколение. Ну, правильно все? Uh, уважаемых точку зрения, может быть, в некоторых uh, моментах сопр они соприкасаются, а в некоторых, может, и нет. Ну, а теперь время показать свой талант, который, в принципе, уже знаком украинскому зрителю. Коля, снеданок – моя талант. Новое телешоу. Снеданок – моя талант. И будем маты. Коля, а что Паника. за песня? Песня. Песня, собственно, которая была придумана на первом отборе. И, собственно, я приходил на отборную волну. Опять же, я повторюсь насчет, насчет жюри и прочего. Я пришел простебаться. Я написал песенку коротенькую. взял ее, Я написал припев. Я взял гитару, написал какой-то припевчик, вышел на сцену, фристайлил куплет. Какой-то веселый был, но он был такой. Протестный. One, two, three, four, yeah. А это уже малость переделанный вариант песенки. Потому что все а... мы заинтересованы в том, чтобы это что-то звучало и никого не цепляло. Конкурсов в мире есть много прекрасных, интересных, не очень и вовсе ужасных. конкурсов. Людям орень нужны, оттуда выходят первые люди страны. Я на кастинг новой волны пришел песенку, выбрал и спел хорошо. А мне отвечает, ты, дружок, молодец. Но увы, не певец, ты мой друг, не певец. Новая волна, новая волна. Вы прошли, и вы прошли, а вы идете. Новая волна, новая волна. Вы прошли и вы прошли, а вы идете на, на. Кто-то поедет к Латвийскому морю, и там будет петь музыкальным обжаром матой вокальной давить на жюри А я буду плакать у закрытой двери Плакать о том, что с экрана Не я передам привет своей маме Плакать о том, что Игорь крутой Не споет эти строчки вместе со мной Новая волна, моя волна Вы прошли и вы прошли А вы идете на... Нова я вална. волна я вана, вибра і вибраслів, а видя на. Колірка з гімном, а нової хвилі, де вони представлятимуть Україну, Коль. Ну що ж, тобі дякуємо. Маш. Мурмур. Як то кажуть, зараз я хочу всім побажати просто такого, який тільки що подарувала